И еще по натяжителям, вот этим, по практике, по опыту, значит, в идеале вам не просто видеть в СТС-ке там экологический класс Евро 5, то есть и вы понимаете, что да, у вас пимпа сдвинута в боку, купили такой, приехали, разобрали, а стоит Евро 4. Так вот собирают моторы. То есть был человек, он пришел, машина у него новая, с нуля он ее покупал, значит, у него в СТС-ке я лично смотрел, написано экологический класс 5, словом они пишут 5, значит, а натяжитель стоял вот такой с пимпой посередине, не как на Евро 5, а как на Евро 3-4. То есть есть смысл разобрать сначала, а потом ехать в магазин.